эти два дня очень плотно работали с представителями Минжлиса и э, определяли ситуацию, какую то ситуацию. Я бы не говорил, что ситуация у нас там стабильна. И Министерство внутренних дел настаивает на том, что ремонтные работы можно проводить только на одной линии сейчас, 220 вольт, 220 ватт, которая находится, как называется, Каховка Титан. Вот это вот, Арсений Петрович. На линиях других мы настаиваем, что пока ремонтные работы проводить нельзя, до тех пор, пока мы там полностью не проведем санацию этих линий и с точки зрения потенциальных угроз дополнительных взрывов и различных диверсионных атак. О том, что такие атаки возможны и планируются, вне зависимости от точки зрения Минжилиса и вне зависимости от точки зрения правоохранительной с нашей стороны, мы имеем информацию. В этой связи я бы просил для того, чтобы Выработать радикально адекватные меры по вопросам энергоснабжения вопрос этот решать не только и не столько в экономической плоскости, сколько в вопросах безопасности. И, следовательно, решение выносить в ближайшие пару-тройку дней на Совете национальной безопасности и обороны. С точки зрения товаропотока и пассажирского потока, который там происходит. Считал бы необходимым в условиях э, тех угроз, которые мы там есть, которые имеются, в том числе угроз диверсионных, террористических, угроз, при которых есть массовые гражданские протесты, которые могут в, э, воспользоваться и, э, прикрываясь этими протестами, тоже произвести террористические атаки. Считал бы необходимым остановить товаропоток решением правительства и э, дальше комиссионно принимать решение, комиссионно, когда я имею в виду, то с приглашением э, Крымска татарского менджилиса. Третье, уже скажу как член правительства, не как глава МВД. На мой взгляд, отвечая на вопросы о эмбарго в отношении продуктов Украины, в сторону России, которая нам угрожала Российская Федерация несколько дней назад, но ну, будем, что нам стоит принять политическое решение на уровне Совета национальной безопасности и обороны, на уровне правительства о том, чтобы прекратить действия контрактов на поставку электроэнергии. И э, это не вопрос поврежденных линий, которые надо восстановить, а это вопрос нашей позиции. Благодарю вас.